Желаю я «Газпром-Трансгазу» бесперебойно газ давать. И процветания «Газпрому» хочу я лично пожелать. Уважаемые коллеги, от всей души поздравляю вас с наступающим 44-летием нашей компании. Желаю вам крепкого здоровья, отличного настроения, благополучия и достижения поставленных целей. Компания достойная у нас. Ей исполняется 44 года. Уже не юность, и на этот час в стране и в мире она добилась многого. Я поздравляю весь наш дружный коллектив. Желаю здравствовать, любить свою работу. В задачах видеть только позитив. Не пасовать пред ними ни на йоту. Чтоб самой яркою звездою небосвода нам факел твой светил не угасал. Расти, цвести, преображаться год от года. Все это от души тебе я пожелал. И я живу тобою окрыленный. Виват, виват тебе, спасибо сотни раз. Не зря ты томским нареченный. Наш дорогой Газпром Трансгаз. Уважаемые газовики, поздравляю вас с наступающим 44-летием нашей компании. В этот день хочу я вам пожелать благополучия, достатка, семейного счастья от всей души. Сегодня именинник наш Трансгаз. Исполнилось тебе 44. Желаем тебе счастья в этот праздный час, побед и стойкости в этом безумном мире. Развития желаем, процветания и удач. Иди вперед, Трансгаз, и темпа не меняя, живи, как в песне, паутиной трасс, пространство и людей объединяя. Газпром Трансгаз Томск – это наша судьба. Все молодыми пришли мы сюда, пройдя немало километров тайги и болот. Смелые, сильные люди проложили гигантский газопровод. Те, кто стоял в начале пути, огромный свой вклад в работу внесли. Здоровья, счастья и стабильности всем поколениям газовиков, успехов и процветания компании «Газпром Трансгаз Томск». В нашем городе Юрга есть компания одна. Звать ее «Газпром Трансгаз». Доставляет она газ. Ну а нынче будет дата. 2/4. Вот дела. С праздником вас всех, ребята. Здоровья, счастья и тепла. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с наступающим 44-летием со дня образования нашей компании. Желаю вам от всей своей души и от всего коллектива Юргинского УПУ МГ и диспетчерской службы безаварийной работы, трудовых успехов, достижения всех поставленных целей, семейного благополучия, здоровья и хорошего яркого неба над головой.